Всем привет! Меня зовут Ольга, вы на канале Наши Растения. И сегодня у меня в гостях две монстеры. Растения шикарные, с большими резными листьями, но в горшках творится полный беспорядок. Опора уже не выдерживает веса растения. Некоторые лианы уже полностью засохли. Есть желтые листья, есть листья подсыхающие. А некоторые просто упали на пол и собирают всю пыль. Я убираю опоры, веревки, сухие части растения и плохие листья. Так намного проще понять, что дальше делать с растением. Боковой отросток я обрезаю сразу. А теперь ради интереса вытащу растение из горшка, посмотрю, что там происходит с корнями. Я так увлеклась процессом, что забыла надеть перчатки на руки. Если честно, не всегда их надеваю. Мне даже нравится трогать руками корни, растения, грунт. Через перчатки тактильные ощущения так не передаются. Хотя, конечно, маникюр страдает. Вот такие корни у большой монстеры. Но мне придется все это обрезать, так как я хочу убрать этот кривой голый ствол и сделать так, чтобы рост листьев начинался от поверхности грунта. Вот такая облегченная версия растений. Я воспользуюсь этим и отнесу их в душевую. Купание поможет не только смыть пыль с листьев, но и увлажнит стебли и воздушные корни. С растениями из второго горшка я проделываю все то же самое. Хочу остановиться на воздушных корнях монстеры. Многим они не нравятся и хотят обрезать. Не нужно этого делать. Через воздушные корни монстера получает дополнительное питание, что позволяет ей наращивать более большие и здоровые листья. Воздушные корни – это начало корневой системы, которая будет развиваться в грунте. Как только воздушный корень достигает поверхности грунта, углубляется в него, начинает развиваться корневая система в том виде, в котором мы привыкли ее видеть. Если вы обрежете воздушные корни, ваше растение может и не погибнет, но будет развиваться медленнее и слабее. Если пришлось срезать красивые здоровые листья, их можно поставить в вазу. Срезанные верхушки я оставлю в воду, а те растения, которые я вытащила из горшка, но оставила корневую систему, я оставила в пакете, присыпав грунтом. В таком виде я оставляю растения на одни сутки. Следующий день – день посадки в грунт. Грунт для монстеры лучше использовать достаточно легкий, чтобы он легко пропускал и воду, и воздух. Поэтому, если вы видите, что покупной грунт достаточно плотный, в него можно добавить мох спагнум, перлит, кокосовое волокно. Располагаем растения так, как нам нравится, и присыпаем воздушные корни грунтом.
При необходимости можно закрепить монстеру на опоре. Для двух других монстер я взяла горшок поменьше, так как они сами небольшие, но зато у них хорошая корневая система. Также у меня осталось одно маленькое растение с корнями, но со слабыми листиками. Посажу его отдельно в небольшой горшок, посмотрим, что из него получится. Прошло 3 месяца, давайте посмотрим результат. У самой большой монстеры недавно раскрылся новый лист, это видно по его цвету. Лист очень большой, красивый, у него и рваные края, и внутри есть овальные отверстия. Давайте измерим его размер. Длина листа 54 сантиметра, ширина около 50. У второго растения в этом же горшке также начал развиваться новый лист, вот он, еще до конца не раскрылся. У растений во втором горшке молодые листья появились чуть раньше, примерно через 6-7 недель после пересадки. Вот этих верхних два больших листа, они уже успели потемнеть, и также на выходе уже новый лист, но пока еще в трубочке. Растение в этом горшке я также закрепила на опоре. Ну и самое маленькое растение отлично прижилось. Вышел новый лист, но пока цельный. А вот с молодым листом возникла небольшая проблема. Я не сразу поняла, что случилось, пока в один прекрасный момент не увидела, что по нему ползает гусеница. Именно она испортила лист, и мне придется его срезать. Мне не очень нравится, что в большом горшке очень сильно свисают два листа, и я хочу их срезать. Давайте посмотрим результат. Спасибо за просмотр. Не забывайте поддержать видео лайком, подписывайтесь на канал, а я прощаюсь с вами и до новых встреч!